Друзья, всем привет! По вашим просьбам готовлю знаменитый советский торт Кутузов в кето-варианте, без глютена и без сахара. Кето-торт Кутузов максимально приближен к оригинальному рецепту, как по вкусу, так и по текстуре. Сочетание заварного крема на сметане с ореховыми коржами идеально сочетается в этом десерте. Вкус торта позволит перенестись в советскую эпоху с ее классическими десертами того времени. И самое главное, торт подходит для всех, кто ограничивает углеводы и не употребляет муку. Готовится Кутузов просто из доступных продуктов. Предварительно грецкие орехи пробиваю в блендере в мелкую крошку. В яйца добавляю подсластитель и соль. Вымешиваю на высоких оборотах миксера до пышной светлой массы. Добавляю сметану, недолго перемешиваю миксером. Добавляю молотые грецкие орехи, разрыхлитель и ванилин. Перемешиваю миксером. Добавляю псилиум и перемешиваю миксером. Вместо псилиума можно добавить перемолотые семена льна или бамбуковую клетчатку. В форму для выпекания с выстеленной пекарской бумагой выкладываю все ореховое тесто. Форму с тестом убираю в заранее разогретую до 170 градусов духовку на 45 минут. Для крема в сотейник со сметаной добавляю подсластитель, соль и яйцо. Помешивая, увариваю заварную основу до загущения. По мере уваривания заварная основа начинает густеть и уменьшаться в объеме. Как только пошел пар, очень важно интенсивно перемешивать венчиком заварную основу, чтобы она не свернулась. Готовая заварная основа по консистенции напоминает манную кашу. Она гладкая и однородная. Полное руководство, как правильно сделать заварной кето-крем шарлот, я закреплю ссылкой к данной публикации. Заварную основу перелил в отдельную емкость и убираю в холодильник для остывания. В прохладное сливочное масло при желании можно добавить ванильный экстракт или ванилин. Вымешиваю сливочное масло на высоких оборотах миксера до бела. Сливочное масло хорошо взбил, и оно готово к использованию. Охлажденную заварную основу выкладываю в сливочное масло. Вымешиваю на высоких оборотах миксера. Непромешанные остатки снимаю со стен чаши силиконовой лопаткой. Окончательно перемешиваю миксером. Вот такой однородный гладкий крем-шарлот, который держится на венчиках миксера, получился. Ореховый бисквит оставляю на решетке до полного остывания, а затем убираю в холодильник. Холодный бисквит разрезал на 2 коржа. Большую часть крема распределяю по первому коржу волшебной палеткой, формируя кремовый ободок, чтобы после сборки торт имел ровную форму, без наклонов. Сверху устанавливаю второй ореховый корж. Равномерно распределяю оставшийся крем по торту палеткой. Окончательно выравниваю торт шпателем или лопаткой. Обсыпаю торт сверху шоколадом, натертым на мелкой терке. Убираю торт в холодильник до следующего дня. Это отличный выбор для всех, кто любит ореховые торты, но при этом ограничивает углеводы в своем рационе, либо не употребляет глютен. Кето-торт Кутузов ничем не уступает оригинальному советскому рецепту, который также есть на моем канале. Ореховые пористые коржи идеально сочетаются с заварным кремом шарлот. Готовьте и радуйте себя и своих близких вкусными десертами без сахара и без муки. Приятного аппетита!